Всем приветик! Мы пришли в дайнер с вами встретиться и покушать что-то вкусненькое сегодня. Сегодня выходной. Мы решили после хорошей прогулки на конюшне зайти пообедать, что-то новенькое попробовать. Ну и отметить годовщину, может быть, 31-ю нашей совместной жизни счастливой. И Мария с нами. Это очень редко бывает но мы, когда вместе, мы стараемся, ну, интересно проводить время. Так, что мы взяли? Я взяла себе чай, Маша с водой, Степа взял себе Кока-Колу. Хорошее заведение. Вот тут телевизоры можно посмотреть. Лампочки. Телевизоры кому нравится. Сейчас придет официантка, которая у нас примет заказ. Мы уже заказали я рыбу, Маша курицу. Степа заказал свинину. Сейчас закажем свинину сколько это будет стоить здесь официанты сегодня так как это в преддверии хэллоуин эм, официанты сегодня все одеты в какие-то костюмы каких-то персонажей сейчас посмотрим какая будет у нас и делаем заказ вот наша официантка красивая сегодня Um, I will have chicken portobello with um, potato and you have mashed fried and. Mashed. French fries. The mashed and soup um, and soup. And she will have. What kind of soup? We have uh, big barley and chicken. Chicken. I will have salad. Salad. What kind of Caesar Caesar. And then she will have salmon portabella with salad, with season dressing and, and with pasta. pasta. Okay, thank you. You were very beautiful today. Thank you. Nice. Окей, okay, мы заказали. Первая порция. Мы заказали салат Сизар. Я и Степа. Салат Сизар. Маша заказала супчик. Маша что-то себя плохо чувствует. Она себе заказала куриный супчик с макарончиком. У меня салат Цезарь с сухариками, с дрессингом. Всем приятного аппетита. Пока-пока, пока-пока. Сегодня тут хорошая, аккуратная, да. Покрашенный зеленым, одета в колпачок, обслуживающий персонал. Очень интересный у них сегодня тут эти, герои и этих американских мультиков. Они все резик, тут резик. любят всех. И основное блюдо. У Машек курица портабелла с картошкой пюре. У меня салман, это красная рыба, вот она, с пастой. И вот это какие-то, я не знаю, фаршированный грибок. Вот это. У Стёпы мясо свиное с жареным лучком и с жареной картошкой. Ну, пока выглядит вкусно, а какое оно, Сейчас узнаем, сейчас попробуем. Всем приятного аппетита и на... Ями, ями, ин my tummy. И вот наш обед здесь. Это вкуснятина стоит 60 долларов 51 цент. Видно? Видно? Ну что, поели мы еще и домой взяли в коробку. Так что мы расплачиваемся, оставляем типы и пошли. Всем пока-пока. Бай-бай. -пока.